В нашей программе мы расскажем про одну из наиболее известных прекрас Варшавы Королевский замок. Королевский замок в Варшаве – это витвір мистецтва архитекторов Марчелло Бачарелли, Бернардо Болотто, Каналетто. Замок королевский – это близкий сердцу каждого поляка. Почему? Потому что это история нашей страны, потому что он вызывает очень много патриотизма. Первоначально с 14 века это Była rezydencja mazowieckich kniazień, kniazień mazowieckich. Wtedy e, jeszcze stolica Polski była w Krakowie. E, zamek królewski, jak zamek, e, tam było miasta, gdzie żył król. Tam było miasta, gdzie był polski parlament. Parlament, eta i sejm, i senat, eta werygowna, jakby wyższa. изба mm -hmm. парламента это сенат и как бы в этом виде который на сегодня он был построен в 16 и семнадцатом веках веках mm -hmm. начал развиваться когда королем э, польским был зигмунд третий ваза вот этот зигмунд третий который mm -hmm. мы там видим перед замком mm -hmm. да? Mm -hmm. да? да вот и Tutaj rozrzucili ten zamek w czasie tak zwanego szwedzkiego potopu. To e, 17. wiek. No, zaczęli szybko remontować, znowu go prowadzić k, e, Ładu. I e, e, w 18. wieku, e, w 18. wieku, kiedy polskim królem był Stanisław August Poniatowski, Это последний король, потому что потом Польша была разделена между три империи и уже не существовала на карте Европы. Вот в этих временах король Станислав Август, он был меценатом искусства, штуки, можно сказать. Очень-очень увлекался артистами. Gotcha. pryguszał na jątad zamak takich ludzi jak Marcello Baccarelli na przykład, którzy my widzieli w tym czasie na tej pojeździe mnoga mnoga zdoła karcin etatow zamka. Історія палацу сумна, як і історія усього міста, під час другої світової війни місто спочатку бомбардувалося при стрімкому просуванні німецьких військ на схід. А у кінці війни усе, що залишилося від колись прекрасного міста, німці підірвали привідступи, і тільки у 1970-х роках королівський палац впродовж століть, що є головним символом Варшави, почав відновлюватися. 39-му році, в сентябрі, a Niemcy gienencë eee zaczęli bombardizówkę tego zamka do że oni zagareł. No nie zgarzał do końca i istniewał w okresie wojny do 44 boda. Po do 44 boda? Потому что 1 e, sierpnia a началось warszawskie powstanie, mm -hmm. które длилось 63 дня. Но, э, к сожалению, это восстание не получилось, оно, оно было сдушено гидрорологами, и, и в сентябре 1944 года полностью разрушен королевский замок. Очень много пострадала наша страна во время Второй мировой войны, но э, замок был близкий, как мы сказали в начале нашего разговора, сердцем поляков. С 1945 по 70 год, кстати, очень мало делали, потому что эта идеология была, зачем нам короли показывать, что были такая история, но как бы каждая власть должна считаться тоже с народом, какая бы это ни было Но если даже и коммунистическая власть была, она видела, что поляки, сердцем поляков очень замок, замок а, тогда э, приняли решение в 1971 году, чтобы начать реконструкцию этого замка, начать полностью эту реконструкцию. Но что интересно, э, большинство средств, средств до 80 -го года это только Средства наших граждан в 84 году кончилася эта реконструкция и открыли замок для людей замковою площею. Височіє колона короля Сигизмунда III вази. Це початок королівської траси, яка веде до Вілянова, колишньої заміської резиденції короля. Сьогодні відбудований королівський замок є справжнім зібранням національних реліквій.